Сейчас спою. Лес кругом дремучий, ветер гонит тучи, всюду сосны, елки, а вокруг сплошная тайга. Не видно нифига. Тучи небо кроют, рядом волки воют, телефон не ловит, видно, не доходит сигнал. Как я сюда попал? Навигатор мой сволочь, бесполезная штука. Я же ехал в Кузьминки. Что ж ты сделал, гадюка?